Аускультация легких. Аускультация легких проводится справа налево или же начинается со здоровой стороны. Надключичные ямки. Подключичные. Второе межреберье с правой стороны, с левой стороны. Четвертое межреберье по среднеключичной линии латеральной. Просим пациента поднять руки. Подмышечные ямки. Справа, слева. Четвертое межреберье по средней подмышечной линии. Просим пациента повернуться и скрестить руки вперед. Начинается с правой стороны. Считаем частоту дыхательных движений. При аускультации легких симметричных точках выслушивается визикулярное дыхание, одинаково с обеих сторон, побочных дыхательных шумов нет. Частота дыхательных движений 20 в 1 минуту.